помните же, товарищи, постоянно помните, вы из Москвы, вы комсомольцы Москвы. Пусть же ваши боевые дела будут достойны высокого звания комсомольцев Москвы. За Родину! Из лучших отбирали лучших. Создавали из них отряды. Многие уходили в партизаны. И все они покрыли неувидаемой славой боевое знамя ленинского комсомола. Пришла? Само собой, разумеется. Пришла.